Всем привет, с вами Славик, мы продолжаем играть в игру Майнкрафт. Я тут чуть-чуть добыл железо, я прокопал шахту, мы с вами сегодня попробуем сходить в нее, как видите, я делал железо. Так. Давайте легкую, мне как-то стрёмно. Нет, в этой серии будем делать броню, а в следующей серии она будет длинная. Я их эм, засниму, выложу, а потом в видеоредакторе соединю. Сегодняшняя серии мы будем крафтить броню, я добыл железо там. Надеюсь, нам хватит на полный сет. О, прикольно, как выглядит, как шлем. Железный шлем, как прикольно выглядит. Мы с вами королями будем. Снимаем эту писпальную броню. Оставим ее. Красивая она была. Ой, а зачем я шлем сделал? Фу, я не хочу этот Я только железо потратил. Больше шлем не буду делать. если шлем делаю, потому что так. Это вроде делается по ноже. надеюсь, так делать. Так, надо расположить их. Так, поддайте, я по ноже сделаю нормальный. отберу беру по ножам. Вроде делается нагрудник вот так. А то штанышки. А нагрудник делается, кажется, Ой, у нас не хватает же. А у них все хватает. У них делается, кажется, вот так. Каж... А не так железный блок. Вот да, нагрудник. Это мы железо оставшиеся положим. Сколько у нас тут 16 железо осталось нормально? Положим эту писфальную броню, покрашенную. Ходим как лохи. И одеваем. В следующей серии мы пойдем в шахту. Ты закроешь мое прекрасное лицо. Ножки. Я вернулся. Я уже оделся мы идем сейчас в шахту постараюсь долго сейчас я вам просто покажу может что нибудь добудем но ну, мне не впадло честно было это все копать очень впадло очень впадло мне было это все копать <кхе> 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 я вернусь к вам когда уже так я дошел мы сейчас будем что то искать вот я не ходил А какой? А какой киркой добывается изумруд? Наверное, железная. Давайте два. Железная киркой добывается изумруд. Да! Изумруд! Иди сюда! сюда. Молодец! а а, -а, -а. Вижу гравий! Он сыпется как песок, как и песок. Ну, песка хоть что-то можно С гравий только кревень что-то было, что-то тут что-то сверкало, а золото. В принципе, золото я уже как не удивляюсь, вот бы нам лицо найти, так бы часы бы сделали. Золото я не так сильно удивляюсь. Уже. Так, может мы ну, что-то еще найдем? Ну, не буду тут изумрудника, в принципе, я не знаю, для чего изумрудник нужен. Как? как мне добраться туда? Что у меня Да. Слава богу. Один. Вот так. так, -с -так -с. Давай, давай, ставься. Ой. Вот так, осторожно. Кирка. Вот бы. а тут можно было... Здесь кирку делать. Или меч. Может, или меч можно было бы. Уголек. Я не понял. Это что за визи. Просрал алмаз. Это что за везение? Мы нашли алмазы. Я правда не знал, что они тут есть. Клянусь. Я, правда не знал, что они тут есть. И сюда вообще не никто, никто, факелы не стоят. Я все в пещеру 9 алмазов. Ну, Я вернусь сейчас и попрощаюсь. Подождите, я сейчас вернусь печень. Так, я верну. Ладно, вернусь, когда выйду. И вот на таком прекрасном моменте мы заканчиваем. Всем пока, с вами был Слайк, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Прощай.